Приветствую вас! На канале Рукоделки-посиделки, и это Вязовлог. Я вам расскажу, как проходят мои рукодельные будни и что же я уже успела сделать. А успела я закончить кошечку. Итак, знакомьтесь, имя мы с вами ей выбрали. Теперь ее зовут кошечка Мила, потому что она милая, такая няшная, красивая. И вот смотрите, я уже сделала ей образ. Мне хотелось, чтобы это была такая пижамка, чтобы у нее образ был такой тактильно приятный, пастельные тона, поэтому вот связала из такого микровельвета ночную шапочку, колпачок и вот такую, ну это не пижамка, ну и не ночнушка, ну вот такое пижамное платьечко. И вот такая кошечка Мила у меня появилась. Итак, это первая игрушка из серии «Клуб уютных игрушек». Знакомьтесь. Кошечка Мила. Давайте я расскажу вам ее историю и покажу немножечко поближе. Когда в доме становится тихо, а за окном загораются теплые огоньки, появляется кошечка по имени Мила. Она приходит туда, где нужен покой, где в руках теплая кружка, а в сердце хочется просто побыть в этом моменте. Мила не любит спешки. Она про мягкие петли, приглушенный свет и минутки тишины. Про вязание, про уют, который создается своими руками. Про тепло, которое остается рядышком. Именно с нее начинается путь в клуб уютных игрушек. Вот такая кошечка Мила у нас с вами появилась. Если вы хотите связать вот такую красоту, пишите в комментариях. Привет! Ну, хочу вам показать, что же у меня новое создается. Смотрите. Это будет пчелка. Вам покажу, вот связала все детальки. Ручки связала, потом связала рожки, ножки. И смотрите, какие крылышки связала ей. Вот такие крылышки, ажурные и немножко блестящие. И тут тоже я вплела ниточку золотистую. Ну что мне осталось? Мне осталось подобрать ей глазки и все собрать. И я хочу ей отдать в ручки сердечко, потому что это будет особенная пчелка. Позже я вам расскажу ее историю. И сначала я связала вот такое маленькое, хотела маленькое сердечко связать, на самом деле очень маленькое, всего лишь на 13 рядов. Позже я выложу мастер-класс, пусть будет. Я часто вяжу сердечки своим игрушкам, и чтобы каждый раз не искать схему, просто зайду и буду вязать по мастер-классу. Ну так вот, смотрите, получается, что мое сердечко почти как будет пчелка. И поэтому я связала другое, маленькое. Вот смотрите, оно такое миленькое получилось. Оно вяжется. Оно вяжется из двух сердечек, а потом я их сшила и немножко добавила туда, ну не холофайбера, а просто ниточек, которые остались у меня. И оно получилось такое объемное. И мне кажется, что это будет в самый раз для моей пчелки. Осталось самое сложное – это пришивать все эти детальки, чем я сейчас и займусь. И потом уже вам покажу готовую игрушку. Это будет вторая игрушка из серии «Клуб уютных игрушек». Да, кстати, я же вам не сказала, как появилась идея этой пчелки. Дело в том, что я насмотрелась всяких видосиков про такие
светильнички, где игрушки подвешены. Если получится, я вам вставлю здесь фотографию вот такого изделия. Поделилась я со своей мамулей. И что вы думаете? Через день она мне присылает вот такие фотографии. Смотрите. Пчелка и светильник. И мне эта идея понравилась. Я думаю, ну класс, надо тоже сделать себе такое. Вот эту пчелку мама создала сама, написала мастер-класс. И я начала по ней вязать. Но она получается достаточно большая, несмотря на то, что я взяла ниточку в 2 раза тоньше и крючок в 2 раза тоньше. И уже по ходу вязания я начала немножко видоизменять схему. Уже я поняла, когда связала половину туловища, я поняла, что она будет тяжелая. И что просто она не сможет быть в подвешенном состоянии. И это будет очень большой светильничек. Ну, в моем случае, мне хочется что-то маленькое. И тогда уже родилась идея совсем другой игрушки. Игрушки с историей. И так рождается моя пчелка. Но что же это за история? Давайте я вам расскажу чуть позже, когда соберу эту игрушку. А сейчас я пошла заниматься самым трудоемким для меня процессом. Это пришивание всех маленьких деталек. А мы с вами увидимся чуть позже. Ну все, пока-пока. Ну и вторая игрушка. Знакомьтесь, что же это такое? А это у нас пчелка Мелиса. Сладкий поцелуй. Смотрите, какая она получилась милая и красивая. У нее в ручках сердечко, и это не просто так. И крылышки у нее прозрачные, серебристые. Она улыбается, она несет с собой что-то интересное. А что же, давайте я вам расскажу и ближе познакомимся с этим героем, персонажем. И это наша вторая игрушка из клуба уютных игрушек. Говорят, что среди цветущих садов живет особенная пчелка. Ее зовут Мелиса. И она появляется только там, где есть любовь. Мелиса собирает нектар не из цветов, а из чувств. Из теплых взглядов, тихих признаний и искренних объятий. Из них она хранит самое ценное, маленькое сердечко, которое отдает тому, кто действительно любит. Эту игрушку дарят, когда хотят сказать: «Ты для меня особенный», даже если слова кажутся лишними. Вот такая у нас появилась с вами игрушка Мелиса «Сладкий поцелуй». Итак, ну что, давайте теперь выберем, кого же мы с вами будем вязать. Это будет загадочная пчелка Мелиса «Сладкий поцелуй», или это будет милая кошечка Мила. Кого мы с вами будем вязать? Я предлагаю выбрать вам, какой создать мне мастер-класс и записать, какой же выйдет на канале следующий мастер-класс. Пчелка «Сладкий поцелуй Мелиса» или кошечка Мила. На этом мы не заканчиваем. Клуб уютных игрушек продолжается. И в феврале нас с вами ждет 2 новые авторские игрушки. Но об этом позже. А пока давайте выберем, кого же мы будем вязать. Если вам понравилось со мной создавать игрушки, творить чудеса, напишите мне в комментариях, поставьте лайк, мне будет очень приятно. А я вам желаю творческих успехов и до новых встреч. Пока-пока.